зрителю. À, в какой-то момент мы заказали большое и сильное исследование и нам сказали, что каждый канал должен иметь свое лицо. Он должен работать для определенного зрителя. À, мы распределили зрителей между своим холдингом и теперь каждый канал у нас имеет свое лицо и работает для своего зрителя. Канал а СТБ является женским каналом. Это канал для женщин, которые для себя, включив телевизор. Они не просто садятся и смотрят все, что показывают, а они хотят думать, да? хотят чему-то учиться. Новый канал ⁇ это большой, развлекательный, яркий канал, который работает в первую очередь для молодежи. Они выбирают такие фильмы, яркие сериалы, которые очень максимально интересны аудитории и мальчикам, и девушкам, и молодым людям. Наверное, до 30 лет. Канал ACTV – канал с характером. Мы э, работаем в первую очередь для мужчин. Э, нам интересно, что интересно мужчинам. Нам э, важно знать, что любят мужчины. Мы хотим угадывать их вкусы. Мы покупаем для них большие э, фильмы, экшены и боевики. Мы ставим для них яркие мужские сериалы, которые воспитывают их. Все важные мужские качества. Мы делаем для них новости, потому что мужчинам очень важно знать, что происходит в стране. в Украине, телетриумф. Мы являемся обладателем 100 статуэток. Мы, я сейчас говорю о холдинге в целом, если говорить о ICTV, то 45 статуэток принадлежат